Spice. Это не для меня. Благодаря новому Old Spice, который теперь не только защищает от пота, но и делает вас смелым. Мне все похуй. А теперь смотрите, как я расправлюсь с этим крокодилом. Крокодил, пошел нахуй. Теперь мне море по колено. Я ебал вас всех в рот. Пользуйтесь новым Old Spice и будьте смелыми, как я, и тогда от телочек не будет отбоя. Дорогой, а где твой член? Крокодила я тоже откусил. Новый Old Spice для смелости и отпута. Имеются противопоказания. Вам могут откусить хуй. Зависит от ситуации.